Вот они, пацаны, проблемные места, болячки дафа. Смотрите, вот эти хронштейны. Я же вам забыл показать, что на этом дафе я их уже поставил на место. То, что вы видели их только по пескоструйными. А сейчас уже, смотрите, показываю вам. Они уже на месте стоят, смотрите, в каком состоянии теперь. Ну, намного лучше, скажешь, согласитесь. Ну, дождь прошел, видите, только вот такая вот история. А так, то есть, нормально теперь все. Гляньте. У кого они вот такими лопухами взялись? У кого они вообще уже алюминиевого цвета? Напишите плюс в комментарии, что у вас такая же история. Вот, за 1600 гривен я их от песка строил и нанес сюда порошковую краску. И теперь они, смотрите, в нормальном состоянии. Все. Стараемся, знаете, чтобы клиенту уже эту машину когда отдавали, чтобы у нас все было в идеале. Напоминаю, что мы продаем этого DAF за 29 тысяч евро. 18 год, евро 6 -й. Да, АДР для небеспечных вантажей, может возить бензин, соляру, может возить химию какую-то. 567 пробег, 29 евро может быть с ПДВ. Смотрите, какой. Ну это к деньгам, кстати, смотрите. Это к деньгам. Я вам сразу хочу за это ну, сказать. Я даже смывать не буду. Так вот, ну, все, что надо, мы поустраняем, поделаем. Но вот это, извините меня, я не буду этого смывать, потому что оно не вам, не нам не надо. А вам как бы... ляньте. На какой резине этот тип Видно вообще не Гляньте вот Такое состояние Вот такая вот история пацаны И на полной комплектации Он кстати на подушках кабина Все если что пишите звоните Организуем вам такого дафа